называли прецепторией. К наш замок – это южная прецептория в Торфея. Рыцари считали, что камни, которые они вырвали из храмовой стены, а были магической силой. И хотели положить по одному камню в каждого замка. 12 камней, 12 замков. Один из этих камней есть здесь и у нас. И вот за века, который он тут пролежал, его магия пролетала на шестерни, благодаря чему здесь происходят различные волшебные и загадочные вещи. К примеру, под потолком висит железный дракон. Это главный страж нашего замка. А зачем он оживает, патрулирует территорию, смотрит, чтобы ничего плохого здесь не случилось. Возле входа стоят одушевленные доски, которые также в случае опасности готовы встать на защиту наших стен. Вот эти шестерни в углу когда-то были механизмом башенных часов. Но опять же, под воздействием магии они превратились в волшебный артефакт. И теперь это диск времени. Говорят, что человек, обладающий определенными навыками и умениями, может повернуть эти колеса так, чтобы переместиться в любое нужное ему время. К сожалению, за века эти знания были утрачены. И сейчас никто не знает, как этим артефактом пользоваться. Но первые рыцари, которые построили этот замок, они знали, что нужно делать. Они повернули эти шестерни и шестер. исчезли. Они не оставили никаких записей о том, как пользоваться артефактом или о том, куда они отправились. Возможно, они до сих пор скитаются где-то между мирами, чтобы однажды мощный час вернуться и закончить свою миссию. Также можно обратить внимание, что плитка на полу выложена кругом. Это так называемая малая или внутренняя арена нашего замка. Здесь у нас проходят рыцарские турниры и дуэльные поединки. Как и в средние века, рыцари надевают на себя доспехи, берут руки оружие и сражаются здесь по тем же правилам, как и много веков назад. До тех пор, пока противники стоят на ногах. В средние века на турнирах рыцари друг друга не убивали. В современных фильмах это зачастую показано неверно. У рыцаря была какая задача? Ему нужно было выступить на публику, показать мастерство фехтования, искусство владения оружием. И, разумеется, для этого не нужно было убивать своего соперника. Достаточно было либо просто сбить его с ног, либо вынудить опуститься на одно колено и таким образом признать свое поражение. Даже турнирное оружие в большинстве своем было специально не заточено, чтобы свести к минимуму риск возможной травмы. Ну, конечно, случалось всякое. Чуть позже мы зайдем в арсенал и я вам покажу вам уже это скетчик. Хорошо, что давайте мы подготовим. Это внутренний двор нашего замка. Вообще, любой средневековый замок это не только крепость, основная постройка, это еще и прилегающая к ней территория. В частности, небольшой внутренний двор, на котором также располагались различные элементы, необходимые, ну или желательные для средневекового замка. Первое, что с вами увидим, это, конечно, фонтан. Вещь не необходимая, но каждый водитель пытался как-то свою территорию украсить, чтобы при случае прихвастнуть своим изысканным вкусом, да, или пыль кому-то в глаза. Вот, на навязке фонтана сидит саламандра. Это мифическое существо, это дух огня, огненная ящик. И таким образом здесь в фонтане как бы сочетаются две стихии, огонь и вода. Считается, что создатель этого фонтана хотел отобразить в нем сущность рыцарей Тамплиера. Дело в том, что каждый рыцарь этого ордена был не только воином, он еще и был монахом. Рыцари давали обед безбрачия, обед послушания. Ну, то есть получается огонь это воинское начало и вода спокойная монашеская стихия. Большой круг, выложенный брусчаткой слева от вас, называется Ресталич. среднем два раза в год на территории нашего замка проходят рыцарские фестивали. К нам приезжают рыцари из других городов, из других орденов. И вот здесь, на этом ресталище, мы показываем большие рыцарские турниры и бугуртные бои. То есть, если турнир состоит из дуэльных поединков, рыцари сражаются один на один, то в конце все, кто остался в состоянии держать оружие, стоять на ногах, ну а вот эти рыцари они выбирают себе союзников, делятся на две стороны и сражаются, ну как сейчас сказали бы стенка на стенку. Вот такой бой называется бугу. -бу. Хорошо, давайте пойдем дальше. Это здание, мимо которого мы сейчас будем проходить, это гостиница или, как сказали бы раньше, постоялый двор. Он должен был быть в каждом замке, чтобы гости, усталые путники, пилигримы могли остановиться, отдохнуть, набраться сил перед своим долгим пешим путешествием ходили в основном на своих двух ногах лошадь была не средством передвижения, а роскошью очень немногие могли ее себе позволить садник, о котором вы спрашивали это бедный mm -hmm. рыцарь Фагот сейчас он готовится к большому рыцарскому турниру отрабатывает выпады копьем на лошади очень надеется выиграть главный приз 10 тысяч золотых дублонов и перестать быть бедным ему и доспех уже поменять не мешало бы я думаю, он бы себе приобрел другую лошадь ну и, возможно, пара оруженосцев тоже не повредили боевой имиджа. Раньше на территории мы содержали много животных, но вот в этом году у нас их очень мало, почти никого нет. И поэтому вот у нас пустые клетки здесь остались, к сожалению. Ну, возможно... А в кто год. остался? Ну, Овечка. Сулок у нас остались овцы, козы, лошадь, лама. Ну, то есть такой минимальный набор. Так скажем. Трон. Ну, вот у нас такой есть На нем уточки живут у нас. Уток мы в перемещениях не ограничиваем. То есть они здесь иногда гуляют по территории, может, подходят к гостям, просят кусочек хлебушка или еще что-нибудь. Единственное, им приходится подрезать крылья, чтобы они не улетали. Но они чувствуют себя достаточно свободно. Собственно говоря, вот высидели десяток утят. Все у них хорошо, все в порядке. Сюда впрот запускают рыбу. это подворье, хозяйственная часть замка. Здесь у нас располагается стойло с животными. В средние века здесь могли быть небольшие кусочки возделанной земли, на которой что-то выращивалось. Ну понятно, что люди жили натуральным хозяйством. Что выращивали, что производили, то и употребляли. Конечно, основные поля и пастбища они были вокруг замка. А вот за крепостными стенами для чего все это содержалось? Для того, чтобы если замок попадал в осаду, вражеская армия перекрывала подвозы продовольствия, чтобы жители могли, могли какое-то время продержаться, не испытывая муки голода. Вот для этого они содержали стен каких-то животных, как я уже сказал, что это выращивали. Ну, это детская площадка. У нас тогда гости приезжают с детьми, родители обычно в замке типа мини зоопарк. Ну, сейчас, скажем так, даже микро Раньше у нас больше было там птичий двор был, лошадей было больше, ослик был, и так далее, и так далее. Это mm. а не получится, лама зверь погладить не получится. Еще может плюнуть. Ну, в гостей он обычно не плюет. Лично мне известен один случай, когда он кого-то плюнул, это он плюнул в меня. больше я такого не был, ни после не видел. Когда они стояли рядом со слом, вот вошла лама поставила. Все было на стороне ламы. Как сказать? Кто-то я поддерживал. Я сел у нас тут был, он раньше была прям здесь на территории и вот осел еще у них жил а потом эти земли выкупили вместе со слом а вот лошадь да вот там пасется сама по себе Здесь у нас несколько хороших в качестве экспонатов. А пулька, предназначенная для метания тяжелых каменных снарядов либо горшков зажигательной смеси, работала за счет силы перекрученных канат. У нее обычно не было противовеса. Верхняя часть рычага с опускалась вниз, в нее заряжался снаряд, потом рычаг просто опускали. Канаты начинали раскручиваться в обратную сторону и выпрямляли рычаг происходил вот, а таран Все его помощью выбивали ворота, стены, разрушали угловые башни катывали вплотную к укреплению, раскачивали бревно, и часть его в металл, били то, что надо разрушить. Это арбалиста. По сути своей, это большой арбалет, посаженный на колеса. Очень мощное орудие. Сила выстрела была таковой, что копье пробивало на вылет трех-четырех закованных этой цели. Но из него было угу. практически невозможно прицелиться и стреляли просто куда-то в сторону наступающего противника. Клетка позора. Не в средние века помещали преступников, военно-пленных, ведьм, еретиков, закрывали колодки и везли через весь город вместо месту казни. Причем старались выбрать маршрут по подлиннее. Горожане выходили поглазеть на это зрелище как на праздник, как мы сегодня бы вышли погулять на День города. Вот так и они выходили, надевали свои лучшие одежды, выносили заранее припасенные камни, тухлую капусту, ну и забрасывали осужденных. Прошу вас, это рыцарский арсенал, здесь у нас хранится оружие, доспехи, заходите, заходите. Там стоит рейсер, а он ближе к нашему да? Я расскажу вам немного про доспехи, про оружие, про то, как люди в средние века убивали, как они воевали друг с другом, как друг друга калечили, но как от этого, естественно, старались от всего защититься. Значит, первое, все, что здесь вы видите из доспехов и из оружия, это все настоящее боевое. На всем этом и во всем этом мы сражаемся. Как и в средние века на рыцарских турнирах, бой идет до тех пор, пока противник стоит на ногах. В бою разрешены любые приемы, любые удары, кроме нанесения футбола в лицо. Слишком велик шанс, что он соскользнет либо в глазницу, либо в шею, а это уже серьезная травма, либо летальный исход. Средний вес рыцарского доспеха 35-40 кг. Вместе с щитом, кинжалом, топором, мечом рыцарь на себе не сбой до 50 кг различного железа. Но несмотря на все стереотипы, что рыцари в своих доспехах еле-еле ходят, там, упали, сами встать не могут, на коня сами залезть не могут, есть такие стереотипы. Так вот, они не верны. Рыцари в своих доспехах бегали и прыгали, и кувыркались. Что действительно было тяжело сделать рыцарю самому, это одеть свои доспехи и снять. Вы видите, как много элементов защиты. Все это на рыцаря перед боем надо одеть. Все это надо на нем застегнуть, так, чтобы в бою оно с него, естественно, не слетело. Именно для этого ему нужны были такие слуги, как оруженосцы. Именно они снаряжали для царя в бой. Здесь у нас неплохо показана эволюция рыцарского доспеха европейского. 11-12 век на момент своего возникновения основными рыцарским доспехом были кольчу. По сути дела это рубашки различной длины, сделанные из много-много вот таких вот металлических колец. На голове у рыцаря был вот такой вот глухой шлем, топ -хель. Шлем давал неплохую защиту лица и головы, но в нем у рыцаря был очень плохой обзор на поле боя. Через такие шлема было очень тяжело дышать, поэтому их в основном использовали в конных боях. Спешиваясь, рыцарь зачастую такой шлем просто сбрасывал и оставался в кольчужном подшлемнике. В нем же и продолжал бой. В 13-14 веке на поле боя появляются бриганты и элементы лад. Бриганта – это кожаная защита с наклепанными металлическими пластинами. Такой доспех зачастую одевался поверх кольчуги. То есть рыцарь вначале одевал кольчугу, сверху шла бриганта, и руки, плечи, ноги защищали элементы каких-то латной защиты. К этому же времени рыцарский шлем приобрел забрал. Что такое забрал? Это подвижная пластина шлема, закрывающая лицо. Преимущество такого шлема перед глухим велико. На марше где-то рыцарь мог сразу ехать в шлеме, готовым к бою, но с открытым лицом. Что делает? Пить воду, говорить по мобильному телефону, фотографироваться, там, давать интервью для местных газет да, Вести нормальный рыцарский образ жизни Начинал с собой, забрал, что делалось? Захлопывалось Обзор опять снижался, дыхание затруднялось Но в любой момент боя, когда небольшой затишье, рыцарь мог приоткрыть его, не снимая шлема Отдышаться, отправить смс к маме, что он еще живой Снова его захлопнуть и устремиться на врага в пешем бою рыцарь зачастую дрался с открытым забралом, то есть он оставался в шлеме, но лицо открывал, давало преимущество обзора и дыхания, ему не так было тяжело дышать, лучше конечно обзор на поле боя, но лицо тогда конечно страдало от случайных и специальных ударов. Ну и в 15 веке на поле боя появляются полные латы, рыцари в них заковываются буквально с головы до ног становится похожими на кого? На средневекового железного человека или робота. Но, к сожалению, без моторчика. Все это приходилось рыцарю таскать на себе. По сути дела, это эволюция рыцарского доспеха. Это был очень грозный противник на то время. По сути дела, это средневековый танк. Рыцарские клинки. С появлением на поле боя вот таких полных доспехов, рыцарские клинки начинают все больше и больше утончаться для нанесения колющих ударов. До 15 века, там, в 13-м, в 14 веке мечами больше старались наносить рубящие удары, рубить противника. Но остановить рубящим ударом меча такого противника было очень тяжело. Удары просто отказывались в полный хлад, не причиняя ущерб противнику. И мечами начали все больше и больше колоть стараться воткнуть меч в сочленение между доспехом. Или которые невозможно полностью закрыть, иначе тогда противник был бы неподвижен. Именно туда и старались воткнуть противнику меч. Такой меч, одноручный в средние века, конечно же, был оружием статуса, подчеркивающий твою принадлежность к рыцарскому сословию. Он был для боя с равным противником там, судебного поединка, рыцарского турнира. В бою рыцарь за него хватался чуть ли не в самую последнюю очередь. Как ни странно, любимым рыцарским оружием было различные ударно-дробящие. Топоры, шестоперы, клевцы вот такого вот различного образца, как одноручный, так и двуручный. Оружие очень простое, но очень действенное. Оно буквально минало лады в тело. Доспехи лопались под такими ударами. Все противника с... <кхм> старались как можно быстрее сбить с ног, а потом уже добить, выковырять из доспеха. Собственно говоря, если сравнивать современное армия рыцарей, это кто? Это командный состав офицера. Чем богаче и знатнее был рыцарь, тем больше он собой приводил на поле боя пеших воинов. Пешие войны обычно набирались из гаража, либо замка, который принадлежал этому рыцарю. Собственно говоря, их вооружали, обучали и выпускали на поле боя. Доспех пехоты, естественно, был хуже рыцарского. Пехота предпочитала, в отличие от рыцарей, вот такие вот шлема с широкими полями, частично открытые, либо полностью открытые. Давала преимущество обзора, дыхание, поля защищали шею и ключицу пехотинца от верхних рубящих ударов, но лицо, как я уже показывал, страдало от ударов. Если пехотинец выживал через один-два боя, у него была характерная лодка пехотной гильдии, обычно после полностью отсутствовали передние зубы, выбивали почти сразу же. Вооружение пехоты были пики и алибарды в различных их вариациях. Это было очень грозное оружие в руках опытной тренированной пехоты, которая держала стой. Первый ряд упирали свое оружие в землю, выступали его, выставляли его в сторону наступающего противника. Второй, третий ряд и так далее доставляли из-за них укол Получался такой еж из острей и из либо пробить который было очень тяжело. Даже рыцарская кавалерия, полностью закованная в доспех, не всегда могла пробить такой строй пехоты. Но это пока пехота держала строй. Если строй распадался, пешие войны становились легкой мишенью для рыцарей. Чем еще характерна алибарда? По сути дела, это э, смесь топора, копья. То есть пехотинец этим ударом, ну какие нам этим оружием? Колющие удары, рубящие удары. Крюком он старался зацепить всадника, сидящего на коне, стянуть его с коня, потом, естественно, добить. Единственный существенный минус этого оружия, во-первых, боя, мало места для широкого замаха, а во-вторых, Этим оружием невозможно, да, как щитом, защищаться от стрел, там, от ударов и наносить одновременно удары. Ну и, конечно же, самая низшая и самая слабая часть европейского воинства – это крестьянское ополчение. В средние века у крестьян денег практически не было. На войну они шли в том, что нашли дома, в том, что у них было, в том, что украли у кого-то, так или иначе достали. Оружие могли вилы, косы, топоры, любой сельскохозяйственный инвентарь, вплоть до дубин, выломанных в ближайшем лесу. Как я уже сказал, самая ненадежная часть войска в любой момент подвергалась панике, дезертировала. Ну, какие из них? Войны против полностью заполненных доспехов и Когда крестьянин ушел на войну, он ставил перед собой лишь две цели – Первое это ограбить, желательно кого-то побогаче. Второе после этого дезертировать, так чтобы не поймали пойманных дезертировать, что, естественно, вешали без суда и следствия. Ну и <музык> рыцарские накидки, немножко расскажу вам о них. Такие вот рыцарские накидки, называются они коты, либо сюрко, у них много нескольких названий. Носились они поверх доспехов. То есть рыцарь одевал доспех, сверху шла вот такая вот накидка. Для чего они были нужны? Вы видите, доспехи достаточно однотипные. И понять на поле боя зачастую, где свой, где чужой, было очень тяжело. Представьте, поляна, тысяч двадцать человек, которые друг друга бьют железными предметами по голове. Где свой, где чужой. Два строя сошлись и распались. Для этого в средние века нужна была геральдика на счетах, по ним определяли это раз, знамена и вот такие вот рыцарские накидки. Именно по ним рыцари могли понять, с какой стороны находится или противник это, или свой. Здесь представлены три самых сильных европейских рыцарских орденов. Тевтонский рыцарский орден, белая накидка, черный крест. Госпитальерский рыцарский орден, он же Мальтийский, красная накидка, белый крест. Это единственный рыцарский орден, который сохранился до наших дней, не прекращал своего существования и продолжает, собственно говоря, свою деятельность до сих пор с острова Мальта, столица Валета. Ну и тамплиерский рыцарский орден, белая накидка, красный крест. Пожалуйста, если у вас есть какие-то вопросы по доспехам, по оружию, задавайте. Ну, по мечам еще можете рассказать. По мечам, ну, я вам ну, рассказал, это одноручные рыцарские мечи. В среднем они весили до полутора Как бы пока не появились шпаги, были вот такие, да? А -а -а по сути дела, боевая шпага от меча отличается только сложностью гарды, uh -huh. потому что перестали тогда носить латную защиту руки. Uh -huh. Если раньше что делал, ну, надевал помимо того, полный доспех, и вот шла вот такая, но ну, мне ее в сегодняшнем бою не разбили. Вот, латная рукавица. Ее, латная рукавица различных конструкций, и на нее брался меч. То есть им не фехтовали никаких вот этих. И чем сильнее рубанешь, тем вернее пробьешь. Или воткнуть противника. По сути дела, вариаций было мало. Постепенно латы ушли в прошлое. Почему? Из-за развития порохового оружия. Если бы не порох, мы бы до сих пор жили бы в средние века. Потому что даже самое примитивное пороховое оружие, оно пробивало доспехи. И появились шпаги. Сложная витая гарда. Лезвие было, ну вот, такой вот, в полмеча, собственно говоря. Шпагой как кололи, так и рубили. Это не колющее оружие, это колющее, рубище. Рапирой только кололи. Рапира это больше дуэльная. А боевая шпага, она мало чем отличалась от меча. Подержать хочешь? Всего. У нас дома, мы вообще тоже как бы объехали все замки да, в Украине, правда. все замки, какие это существуют. С... Мы вчера на съемках были, клип снимали, это не успели клип <грибы> смыть. А. <грибы> это одноручный меч, но одноручный, он хотя длиннее. так, что когда надо, видишь, он в одной руке, но когда надо, рыцарь ему мог себе помочь двумя руками. Но вообще он идет один щит, Меньше ли кинжал, меньше ну, либо два оружия. Вот. Но когда надо, он у рыцаря остановился в две руки. Угу. Шлем, дай померить. Чего? Боишься? Ну, да, да нет. Не, по мере, конечно, по мере. Давай, я тебе свой бац ставлю. В Белгород-Днестровске были? Были. Там даже на, на турнире на рыцаревском были. Мы там были. раньше, до событий на Майдан. мы туда постоянно ездили. А мы в 2009 году, по-моему. В 2007, 2008, 2009 мы там вот бывали постоянно. Как раз класс, да? А, потому что, ну, он на меня, поэтому... А ну не закрой забрала. Что? Раз только в Беларуси разрешили шлем померить. Классно. Да. Встань вот сюда, вот встань по спину. На. На второй этаж не переживай, переступай. На второй этаж на не получится сейчас. И второй вот. Круто. Мы вообще настолько помешаны на замках, что у нас вся квартира, мы у -у -у. решили замком сделать тоже. Как бы даже не знали, а что здесь такое. А ты знала, те, что это дым? Стой. Крепко голову держи. Класс. У нас дома С женой вместе работаем. По этой всей тематике лучше.